Доброго во времени суд. Привет, привет, орел. Где службу ратную Есть несешь? Чего говоришь? Где службу ратную несешь? Спрашиваю. Я не служу. Охранник? Лесник? Доктор. Доктор, э, матем... Доктор философии, боюсь предположить. Нет, с философией у меня все плохо было, даже в институте. Медиа. Я хирург, но Медиа. планирую продолжить учение. Полевой хирург? На полевой хирург что-то меня послали, меня контузило нахуй, и больше я не появлялся говорит, на полях. Я понял тебя. А где, на кого хочешь учиться? Закончить образование хирурга полное. Завершить. <как> И патологоанатома. Меркантиль, ты меркантиль. Ничего не скажешь. Так у меня три образования. Будет. Да, понятное дело. Первое, хирург. Второе, второе, точнее, первое было гинеколог, третье – хочу патологоанатома закончить. А судмедэксперта нет? Да не, как-то не прошел я. Чего? Конкурс. Конкурс? Не, не хватило мне бабок. Не хватило мне бабок, называется, да? Ну, типа того. А сам откуда? Работаю в Москве, сам из глубинки Ложова. Но сейчас-то не в Москве. Сейчас я домой приехал, у меня отпуск небольшой, так, дня а... два выходных. А я из Белгорода, я из Белгорода. До сих пор летают? Летают. Я тебе скажу больше того, с каждым днем они летают все больше и больше, и дальше, и дальше. Да я знаю, у нас тоже в километре от меня, может. Месяц назад два легли. Не долетели до жилых строений. Ну что ж, она такая штука. Она возвращается всегда к тому, кто ее начал. Мы начали, мы получаем. Это нормально. Это да. неизбежно. У нас, блядь, один дрон летел. Охотник сбил из ружья. Ну, из глушины у нас там мужик местный. Он думал, что это утка летит. А, блядь, дрон уебал. Ну. Второй приземлился, получается, за, за деревья зацепился, а третий просто упал ему топлива не хватило, он не сдетонировал. А скажи <с мне, тебя вот совершенно не смущает, что ты живешь в глубинке в Сибири или не в Сибири? Не в Сибири, мы рядом. И они уже долетают? Нет, до Белгорода буквально наступить. И они уже долетают чай а что делать? А в чем причина? Страшно, конечно. конечно. В чем причина, как ты думаешь? В том, что нас наебали. Нам что говорилось, то, что на наших территориях и по нашим территориям бить не будут. И мы, и мы как овцы пошли на чужую землю, руководствуясь тем что царь сказал, что вы воруете, бейте, убиваете, а по нам не достанут, я вам гарантирую. Но это же лоховство. Ага. Но это же лоховство. Таков наш народ. Да, как сказал Ефремов в одном из своих фильмов, страна у вас хорошая, красивая, горы, лесы, Леса, поля, озера, рейки. Люди говно. Люди дебилы. Ну ты хорошо, ты человек с медицинским образованием, доктор. Э, но во всем мире это уважаемая профессия. Очень уважаемая. Вот ну да. Ты хирург. Но не у нас, если ты... Ты хирург? Не почему? в частную клинику. Почему патологоанатом? Потому что там диагноз всегда железный. Нет, просто интересно. Хочу получить это образование. Как-то с детства хотелось. Не знаю, почему как-то хотелось быть патологоанатомом. Но на тот момент ты, ты, бы, ты, при ты, себе не было. Ты, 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 наверное, собак в детстве убивал, да, препарировал. Нет. Просто интересно было. Я смотрел, в детстве попался ролик, как. Да ладно, колись. А, Имел статистические наклонности. Честно, нет. Обыч... Вот честно скажу. Обычно, да. обычно врачи люди достаточно циничные. И юмор у них достаточно циничный. Не понял. Я просто Не по образованию юриста. Но... У меня тоже цинизма достаточно. Вот. У меня друг тоже юрист. <съем> друг юрист, это хорошо. <съем> Особенно в нашей стране. О, прилетело. Слышно было? Есть контакт. Ты слышал? <клышко> <плышко> прилетело. И будет долетать по всей стране. <плышко> С каждым днем <плышко> будет Пока долетать все не больше и больше. Пока до Москвы не доберутся, границы Вторая. начнут оборонять нормально. Вторая пролетела. Я слышно? Близко. близко. Ну, помехи. Близко, близко херячат, суки. Так они доберутся до Москвы. Обязательно доберутся. Поверь мне. В свое, время, ну, в свое время в 1600 каком-то году до Переяславской Рады был у них такой гетьман э, Сагайдачный. Вот он со своим войском дошел до Москвы и окружил его, но не сжег. А эти сожгут. Не пожалеют. Сожгут и разграбят. Не пожалеют. Они э, забыли, что такое прощение после того, что мы с ними делали. Они забыли, что О. такое милосердие. И ты знаешь, по-человечески я их понимаю. Угу. Угу. Попрошу, можно, пожалуйста, как-нибудь подальше от этой темы? Не хочу вспоминать командировку. Я здесь просто, понимаешь? Ну ты же сам слышал. Я понимаю, ты же сам но я слышал. Там, ты же сам о... слышал. Да, командировка была нелегкая. Более того, она не была нелегкая, она была преступная и паскудная. И я это хорошо понимаю. Мы имеем дела с народом, который в течение почти тысячи лет на своей земле вел войну. На раз... В составе разных армий. И мы решили его за три дня взять. Да сейчас. За три дня без таких жертв не возьмется ни одна страна. Возьмется. Ну почему же? В истории это было. Ну зачем это? так? Чехословакия, Франция. Но мы пошли, мы пошли на казацкие земли, на землях, которых война веками длилась. Те, кто сидят в Кремле, они понимали, что делают. И на кого они полез? Кого они будут? О, у меня в чате пишет, что летит. Сейчас что услышишь? Если в меня прилетит, напоминай Есть ко мне вопросы? Нормально, Доктор, есть ко мне вопросы? Да. У меня вопросов ни одного. А ты почему не хочешь вспоминать? Тебя совесть мучает или тяжелые сны? Взгляд на 200 ярдов. Понимаю. Дипсикс. Многих похоронил. И за что? тяжело было. Конечно, тяжело. Мальчик, 17 лет ему было. Его вины... mm -hmm. Так, друзі, вибачайте, це лілька, звісно, але зараз насправді обстріл міста. Ну, я не знаю, чи чули ви, чи ні, але прилетіло потужно так собі. Ми продовжуємо. Тер, поки у нас є світло і поки в нас є інтернет, я вибачаю я вибачаюсь за якість зв'язку, я дуже вибачаю за якість зв'язку. Закликаю вас підтримати Збройні Сили, бо якщо не Збройні сили, то ну, в вами щонайменше не буде ніяких етерів. Ну і якщо щось залишилось, то підтримуємо канал. Нам прилетіло потужно.